Итак, господа, очередной рабочий день. У нас на ремонте Hyundai X35, 67 тысяч пробега, дорестайлинговый. Если кто знает, у них не было масляных форсунок, если я не ошибаюсь, до 2016 года. Вот. Поэтому появлялись задиры на блоке. Поршня смазка была недостаточно, поэтому критический пробег у него порядка 60 тысяч был. Вот этот у нас пробежал 67 тысяч и задрало все поршни. Появился стук, вскрыли, цилиндры были все в задирах, блок пришлось растачивать на 0,5, поршни убрали с какого-то митсубишевского мотора, подбирали с турбового. То есть они туда встают один в один. И врезали вот сюда мы масляные форсунки в блок ему. Вот так вот это все выглядит дело. Вот здесь вот отливка, то есть заводская уже. Вот он, масляный канал идет. На фрезерном станке сверлим отверстие. И вот здесь вот между гильзой и масляным каналом резьбу нарезаем и болтов на 6 вкручиваем. И здесь я вот видим, что вязальной проволокой все это дело застопорил, чтобы в процессе работы не открутилось. Может быть, это будет лишним, но я сделал так. Засверлил 1,5 миллиметровым сверлом головку болта. И вот таким методом застопорил ее. Вот, когда мы нарезаем, сверлим отверстие под форсунки, в масляный канал попадает большое количество стружки. Вот у нас здесь одна заглушка стоит. Вот здесь вот у нас вторая заглушечка стоит. Изначально с завода здесь заглушки стоят прессованные. То есть я выкинул прессованные заглушки, нарезал резьбу в блоке и сделал вот такие вот с прорезом под отвертку с прорезью. То есть мы вынули заглушки, врезали форсунки, помыли блок, вкрутили резьбовые эти заглушки, предварительно помазав герметиком, все обезжирили и закрутили, чтобы в дальнейшем эта стружка никуда не выскочила. Все помыли. Ну и теперь сейчас будем собирать двигатель. Теперь он будет ходить долго. Всем спасибо за внимание.